Зафар, добрый день. Добрый. Спасибо, что пришли. Вам спасибо, что пригласили. Давайте начнем с актуального. Давайте. С боя Азизхана. Скажите ваше мнение. Нам всем очень понравился бой, но я вижу в ваших глазах, и мы до эфира немного поговорили, что вы не совсем согласны с решением судей. Или совсем не согласны? Мы не согласны с решением судей, да, с результатом. Вот. Отдали единогласным решением, что точно нет. Второй раунд говорит об этом. Третий раунд он тоже, мы считаем, забрал. Мы это пересматривали, мы читали. Вот. Это если говорить про результат. А если говорить про сам процесс боя, во втором раунде, то, что мы обсуждали, Мори попал пальцем в глаз ему, и глаз перестал видеть. Судья это не остановил. Я считаю, что он должен был остановить и в целом, наверное, прекратить бой. А если бы вот была такая остановка, это было бы no contest или что? Да, но лучше так, нежели... То есть вот мы после боя проанализировали ситуацию, да, нас забрала, мы скорой поехали, посмотрели, и мы поняли, что Мори попал немножко правее в глаз. То есть если бы он попал в середину, это сетчатка глаза. И это операция, это, можно сказать, ты лишаешься карьеры. Вот. Поэтому лучше пусть, no contest будет, чем лишиться глаза. Какие планы дальше у Азизхана? Расскажите в целом, вот такой опыт. Драться и больше не драться с казахами. Давайте об этом тоже поговорим. То есть вы считаете, что здесь, в принципе, сложно выиграть, если это не нокаут? Да. То, что я говорил до этого вам, есть мем, если ты его даже убьешь, то ничья будет. Поэтому, я не знаю, почему так. Эта история, этот шлейф, как вы до этого говорили, шлейф, который идет за нами, да, за Азизханом. Ваше представление было о нем, что это человек, который там из попа ума придет, поболтает, какое-то шоу сделает. Также уже с давних времен образовалось мнение, что если ты дерешься в Казахстане, ты должен вырубить бойца или задушить, ты должен досрочить. Ты не можешь довести до судейского решения. Мы как бы это знаем, понимаем, мы до этого с этим сталкивались. Но сейчас мы убеждены в этом. И мы обсуждали с судьями. За день до турнира мы сидели за столом, и мы, спрашивали правила. Что можно, что нельзя, что считается активностью. И Азизхан спрашивал, удержание в партере считается активностью? Судьи нам сказали нет. То есть это дается тебе балл, но если ты работаешь снизу локтями, если вы помните в третьем раунде, как Азизхан работал локтями, то баллы считаются ему. И мы это все вроде расспрашивали, а по итогу получилось наоборот. Честно скажу свое субъективное мнение. Мне бой очень понравился, как я вам сказала. И мы бы хотели, мы потом с командой это обсуждали, мы бы хотели видеть бои Азизхана чаще в нашей лиге, потому что, действительно, он очень смелый, его ничего, не останавливало, он действительно боец. И вот для зрителей, тоже мы вне камер об этом разговаривали с Зафаром, о том, что есть некий стереотип, что боец ММА это больше про шоу. Азизхан на самом деле показал, что он действительно боец. 10-2 все-таки спортивный рекорд. Он на данном турнире был один из опытных спортсменов. Да. То есть я смотрел карты, я смотрел рекорд всех бойцов. И, все-таки профессиональные бои были. Да. Поэтому другой момент. Вы говорили о том, что вы хотите нас видеть в будущем в лиге. Мы тоже этого хотим. И мы с Жандарбеком, с матчмейкером это обсуждали изначально. Изначально было предложение о долгосрочном контракте. Но в итоге мы сошлись на том, что давайте сделаем этот бой, мы посмотрим на вас, а вы посмотрите на нас.
И вот и сейчас мы делаем выводы. И вы на делаете нас свои, посмотрели. мы на вас посмотрели. И наш вывод, что мы с казахами больше не будем драться в Казахстане. У нас же международные карты, мы, Вот может быть... именно, вот именно. Я даже тренеру говорил в отеле, мы обсуждали, я говорю: тренер, давайте вот мы сейчас подпишемся, и, ну, они же приводят бойцов с разных стран, и будем драться с другими бойцами. Потому что фанатов у Азизхана в Казахстане очень много. И в большинстве приходили и говорили: мы за тебя болеем, но там мы будем болеть за него, потому что это все-таки солидарность, и мы это понимаем, и это правильно. Вот. Но лучше пусть будут привозить других бойцов нам, и вся казахская публика будет болеть за Азизхана. Да, давайте... Хочется с вами вообще поговорить о самом начале. Как вы познакомились с ребятами? Вы родственники или Нет, друзья? Нет, мы друзья. Чош, вот мой близкий друг. Я с 15 лет с ним знаком. Тренировался я тоже вот этими боями. Но у меня не было, как говорят, у меня все хорошо получалось, но у меня не было какой-то мечты стать спортсменом. Вот. И мы в зале познакомились, и вот так вот начали дружить, там, жить вместе, с 15 работать. лет. Да. И вот так вот в моменте было предложение от Руджима, где первое появление Чоршанбе. Мы съездили туда, и как я стал менеджером, это было просто: Чош мне говорит: ты будешь менеджером. И все. И так вот это получилось. Ну, я, конечно, до этого учился на факультете спортивного менеджмента, но я не думал, что я пойду по профессии. И вот так вот это все началось. С 18 лет вот мы пришли в индустрию в 2019 году. И сколько уже? 6 лет. У меня вот, ну, опять же, может быть, субъективное мнение, что, в принципе, поп ММА, ну, вот как некое явление, начался именно с вас. Ну, вот с Чоршанбе, с Перса, и потом вторая волна пошла, Шавхал и так далее. Вы тогда понимали, что, ну, вот до этого так никто себя не вел, что это, ну, что-то вы новое делаете? Да, мы когда появились, вообще индустрии на тот момент не было. Когда мы появились в 2019 году, не было, в принципе, ни одной лиги. Там хардкор, наше дело, там все лиги, которые есть. И Чоршанбе, как мне кажется, да, мое субъективное мнение, он был антигероем. И это и цепляло людей, потому что все тогда были такие добрые, позитивные бойцы, все адекватные. Пришел вот Чош такой, который говорит, что у меня с головой не все в порядке. И все, и у него есть харизма. Этим он зацепил, и я видел по результатам, по активностям в соцсетях, что этот парень нравится людям. А вы вот этот образ выстраивали, или он на самом деле такой? Какой именно образ? Ну вот образ антигероя. То есть вы как будто выкрутили все на максимум, да, вот эти вот вещи. Я понимаю. Нет, Чош, он зеркальный человек, и то есть он относится, как к нему относится, так и он. И если где-то что-то вот произошло, какой-то конфликт, то это его всегда кто-то спровоцировал. То есть не было такого, что вот он пришел, там как некоторые персонажи, да, из нашей индустрии, они могут там прийти на конференцию, то есть им еще никто слова не сказал, ничего не сказали, не спровоцировали, он приходит и говорит, там, я тут вот такой, я там всех размажу. То есть он приходит, молча сидит, кто-то ему что-то сказал, да, он на это ответил. И, видимо, вот как он отвечает, вот это людям и нравится. И все, и дальше все пошло по накатанной. Ну вот смотрите, пресс-конференция, вот это все, маты, драки. А потом вот он в жизни какой человек? Спокойный? Он очень спокойный, очень добрый, вот, отзывчивый человек. И, ну, это 100% два разных человека, нежели это в индустрии
или просто на улице. Там же все-таки напряжение такое. Ты приходишь, каждый хочет с тобой подраться, каждый хочет себе доказать и кому что-то. Вот. Но мы никогда не выстраивали то, о чем вы спрашивали, какой-то образ или какие-то ситуации обговаривали. То есть мы всегда придерживались тому, как пойдет. Были моменты, не буду называть имена, обращались там бойцы, там, ну, менеджеры ко мне. Давайте сделаем вот так, сделаем вот так. Я всегда был против этого, потому что я знал ребят, я их знаю как близких, да, мне людей. И я понимаю, что если мы сейчас что-то будем обсуждать, на камере это будет видно. Аудитория всегда... То есть это будет уже неестественно. Да, как бы, да? аудитория понимает, когда человек, он настоящий, когда эти эмоции, когда это наиграно. Потому что у нас в индустрии через пару лет образовалась такая история, что чему был я свидетель. Бойцы вот так за камерами могут обсуждать, что они будут делать, и начинается конференция, и они начинают драться. И вот это вот все как раз-таки сейчас именно портит мнение о бойцах и вообще, в принципе, об индустрии. Почему этот шлейф остается? Потому что бойцы думают, что по сей день нужно все через конфликты, через драки, через маты, ну, набирать популярность. Я считаю, что индустрия уже поменялась. В какую сторону? Как сейчас стать популярным? Быть настоящим. Каким ты есть. Ну вот смотрите, хорошая тема для разговора. Я очень часто, как пиарщик, разговариваю с бойцами, говорю, слушайте, ну вам нужна какая-то фишка, да? Ну, чтобы вас хотя бы запомнили. Это может быть просто прическа даже, ваш выход, какое-то, не знаю, настроение, которое вы дарите. Но ребята говорят, все покажет клетка, все. Вот он настоящий такой, вот что ему делать? Он не может не говорить, он сосредоточен только на своей подготовке. Вот он настоящий, ну как ему стать звездой? Как раз таки, когда ты, как я заметил, я видел там вот за свой опыт ребят, которые именно пытались стать популярными, когда ты пытаешься, когда ты ищешь себе как раз таки вот свое УТП уникальное, ты его не найдешь. Ты просто должен делать, и все. То есть не нужно ему искать, какая прическа ему подойдет лучше, или в какой цвет ее нужно перекрасить. Просто выходишь на конференцию, просто говоришь, просто делаешь, и все. Все пойдет. Тут все максимально просто. Мы просто все это усложняем. Ну вот, да, приходи, говори, но они же не говорят. Они же просто говорят, при всем уважении, завтра все бой, клетка покажет. Все. Ну, блин, зрителям это скучно смотреть. Человека, то есть его внутренности. И над этим либо кто-то из его команды должен поработать, ну, либо он сам. Но просто взять там, я сейчас выйду, буду кричать, там, крыть матом всех. А вы считаете, что время меняется, что сейчас, если ты будешь вот такой, ну, дерзкий, кидаться, ну, условно, я утрирую сейчас, кидаться на всех и материться, ты не станешь вторым Чоршанбе или вторым персом? Вторым Чоршанбе, в принципе, никто не станет. Ну, вот таким образом, да, чтобы все же его знают. Ну, даже люди максимально далекие от ММА, это имя когда-либо слышали. Да, это факт. Я не думаю, что то, что вы перечислили, это поможет человеку. То есть это совокупность всего в тебе должно быть. Я как считаю, что это просто дано Всевышним ему и все. То есть ты, как бы ты ни работал над бойцом, над его дерзостью, в тот самый момент, когда нужно будет ее проявить, если он ее не проявит, но не сидит в нем внутри, все рассыпется. Поэтому я думаю, что просто человек должен быть таким. Тут должна быть чуть харизма,
Тут должен быть какой-то дух, спортивная составляющая, где-то стиль, где-то остроумие. Вот это вот все собрать в кашу, и все. Я думаю, время само предоставит такого бойца. Его не надо искать. А вы вот с ребятами разговариваете о том, ну, вообще, вы, в принципе, считаете, что харизму можно прокачать, чтобы над этим работать? Насчет харизмы я не знаю, думаю, нет. Вот. Насчет какого-то внутреннего ощущения своей, какой-то уверенности своей на психологическом уровне, да. Но вот прям в целом харизму прокачать, я думаю, что со временем, может быть, да. Когда ты окажешься в индустрии, ты будешь понимать, что здесь как двигаться, ты как-то сам меняешься. Вот так вот разом просто провести тренинг, и у тебя другая харизма, я думаю, нет. Это невозможно. Вот он изменился. Говорят же, самое сложное испытание – это испытание медными трубами. Когда приходит слава, когда приходят деньги, когда приходит успех. Он изменился как человек? Вы имеете в виду на данный момент? Нет, когда вот был его пик славы? Я не видел изменений в плохую сторону. Вот. Я видел изменения, наоборот, в хорошую сторону. Он стал больше помогать людям. Ну, то есть он понимал, что у него есть Появились возможности. Да. И помогал там с точки зрения медиа, да, там кто-то заболел, что-то еще. Финансово поддерживал других спортсменов. Потому что самого не поддержали. То есть он понимал это. Спортсмену нужна поддержка какая-то. Вот. Менялся, да. Плохую сторону, я думаю, нет. Ну, по крайней мере, я этого не видел. Может быть, кто-то это увидел бы, но я человек, который с ним 24/7 был с утра до вечера. А вы можете рассказать о том, как вы пережили вот тот момент? Ну и были ли вы с ним на связи, когда все это случилось? То есть он прилетел в Москву, я так понимаю, да? И его сразу же в аэропорту арестовали? Нет, он находился в Москве, как бы в Москве задержали, у него было нарушение миграционного учета, вот. На основании этого его депортировали, и уже там при депортации его задержали. Вот. Как пережить? Тяжело, потому что Чош это, ну, он мне как старший брат, то есть мне, в принципе, все ребята, с которыми кто есть, ну, в нашей команде, мы как бы больше будут братья, да, близкие друзья, это люди, с которыми мы многое что прошли, там тот же я, Чош, Азизхан, Амдин, мы жили до популярности, там у нас была комната, там 4 человека мы. Вот мы ложимся, это вся комната и шкаф. Когда вы только приехали в Москву? Нет, ну я-то в Москве родился и вырос. Вы из Москвы. Да, когда мы только вот так вот уже собрались как команда, единое целое. Это было до популярности. И, ну, были времена такие, когда нам, грубо говоря, было, не сказать, что тяжело поесть, но не шиковали мы, простым словом. И, то есть, мы прошли многое. И Ачош это, ну, изначально мой первый друг, и близкий он мне как старший брат был. И давал мне какие-то наставления, где-то меня воспитывал. Вот, поэтому это, ну, несомненно, тяжело было проходить. А что случилось вообще? Какое обвинение на самом деле? Вся эта вообще, в принципе, информация, ну, есть в сети, у нас даже есть и сайт в целом, ну, может быть, да, кто-то не знает. У него статья «Изменение конституционного строя страны через интернет», вот, за что ему дали 8,5 лет. А что он такого сказал? Материал дела, наверное, я не могу раскрыть вам. Вот. Ну, вот ваше мнение. Слова... призывающие к изменению Конституции. Окей. Да. А вот, ну, я слышала такую версию, что его просто хотели, ну, убрать, скажем так, с этого медиаполя.
что он стал слишком влиятельной фигурой? Возможно, как бы ни с кем я при этих решениях, да, мыслях, обсуждениях не присутствовал. Поэтому я не знаю, как на самом деле там, только Всевышний знает. Вот. Догадки можно строить разные, но по факту я вам ничего не скажу. Ну, потому что я не знаю. Но возможно, все возможно в этом мире. Потом ему еще срок добавили. Да, в ноябре. Что там случилось? Дезорганизация, мест лишения свободы. Что он подрался с кем-то? Не знаю. А вы вообще на связи с ним? Нет? Нет. Там нельзя к нему приехать и как-то на свидание? Не, можно родителям только. Только родителям? Да, только родителям есть определенный срок, официальное свидание. В принципе, как у всех осужденных есть. И как бы они ими пользуются, с ними видятся, да, родители. А вы с родителями на связи? Да. Ну, в целом, там все хорошо, все жив, здоров, все нормально. Это самое главное, в принципе, в такой ситуации. Слово «хорошо», думаю, сложно, да, в такой ситуации. Ну, главное, что жив-здоров, да. Ну, вот я имею в виду хорошо и дополняю тем, что жив-здоров. Самое основное. И сейчас вы сфокусированы на карьере Азизхана? Или у вас еще Азизхан, Али, есть еще один брат Мурид Чошамбиев, он боксер. Вот. Есть еще один член нашей команды Муясар Абутробов. Амдин Агдодов тоже боец ММА, 5-1 рекорд. Вот. И еще у нас есть там близкие друзья, тоже боксеры, Фатал, Шурат. В ближайшее время тоже будут драться. Вот мы на этом нацелены пока. Вот еще, насколько я знаю, у него были бизнесы. У вас была линейка одежды, по-моему. Это все продолжает работать? Есть, да. Есть бренд одежды, да. Залы были, вот. Тренировали ребят. Много что мы делали за эти 6 лет в индустрии. Уже. Это все сейчас работает? Или что-то на стопе, что-то вообще в целом не работает. Есть определенные трудности в этом, которые не от нас зависят. У меня есть такой вопрос, я не знаю, насколько вы сможете на него ответить, но наверняка вы с ребятами об этом разговаривали. Но есть вот имя Чоршанбе, да? И они как будто немного все равно в его тени будут. Да это же очевидно. Это же обидно для пацана, который тоже хочет, вот, например, Азизхана, давайте его возьмем. Он классный боец, он харизматичный, прикольный парень. Но все равно всегда будет имя Чоршанбе, а Азизхан это где-то, как будто бы в его тени. Если бы это был бы не там брат, да, кровный, а просто образно член команды, друг, то тогда, наверное, это было бы обидно. Но, в принципе, когда ты понимаешь то, что имя твоего брата до сих пор есть в индустрии, о нем говорят люди, и если ты способствуешь дальше тому, чтобы это имя не забыли, и где-то в других местах ты популяризируешь это, то я думаю, тут ничего обидного нет. И все прекрасные ребята и об этом и говорят в своих интервью, все братья, что нас знают благодаря ему, и они отдают это дань уважения к нему. То есть он как будто локомотив, и ребята он с этим. 100%, он и был локомотивом. Все, в принципе, он всегда и решал в команде. Последнее слово всегда было за ним. Там он дисциплинировал ребят, Азизхана, всех остальных. Такие моменты были, что время 11 часов, он телефон их забирает, говорит, ложитесь спать. Все. Там вот в Восток вам нужно встать, пойти вот это сделать, пробежку. Поэтому, он понимал, что он идет впереди, и у него есть сейчас популярность, и нужно это отдать дальше вот своим братьям. Да и в целом Хабиб то же самое делает. Дошел до пика, он сделал команду, он ведет своих бойцов, все прекрасно у них.
и просто он не сидит. А вот Азизхан как младший, да, получается? Да. Он как это пережил? Ну, и вот его это как-то не подкосило? Подкосило 100%. Они все такие чошамбивы, грубо говоря. Они никогда не говорят, что у них внутри, то есть они не высказываются. Они это держат в себе и сами с этим проходят. То есть мы это не обсуждали никак. Вы же видели, да? Ну, я это видел, да. Но там вот знаете, что он свое выскажет, такого нет. Ну, я могу сказать, со спортивной точки зрения, это что и повлияло, да, после задержания были поражения у Азизхана. Он же вообще шел без поражений. Вот. И 2 как раз таки. Потому что Чош, он в целом секундировал, он выходил с ним, он говорил, что делать. И вот так вот ты в моменте оказываешься без своего там родного человека. Конечно, это бьет по тебе. Бьет. Но нужно с этим справиться. А вы говорите вот Азизхану, что... Ну, есть ли у вас, в принципе, некие ред-флаги, какие-то границы, за которые заходить нельзя? Что-то упоминать нельзя. О чем-то вы, ну, не то что запрещаете, но не рекомендуете ему говорить. В каком формате? В формате трэш-токов, в принципе, в какой-то медийке. Да нет. Уже нет. Может быть, в начале что-то было, но они как бы уже 6 тоже лет в индустрии, уже сами понимают, что можно говорить, что нельзя. Да, если что-то случается, где-то что-то говорится, я, конечно, поправляю. Вот, но мальчик уже большой, поэтому голова на плечах и знает, что нужно говорить, что нет. Какое у вас отношение к Анатолию Сульянову? Сульянову как бизнесмен очень крутой мужик. Ну, как человек, я его за 6 лет как бы не скажу, что хорошо узнал, да, там мы не сидели там, дома, чай пили, еще что-то. Как и бизнесмен, он хорош. Он сделал хорошую компанию. Он... Как же... Легко же хайпануть, но тяжело удержаться. Вот, и он удержался. И пытается до сих пор удержаться. Да, у него есть в индустрии многие моменты, случаи, где он как-то, наверное, несправедливо отнесся к кому-то. Есть истории, но я там не был. Я не был очевидцем этих историй. Я не могу осудить его, как на самом деле было. Вот. Но у меня к нему хорошее отношение. Он вам не должен ничего? Ну, то есть В каком формате? очень многим бойцам он остался должен до сих пор. Я это всегда вот обсуждал. Я это всегда обсуждал с кем-то. Нам нет. И в принципе, вот, я не знаю, мое мнение сейчас как-то может повлиять ли на отношение к нему, да, других людей. Но образно там сейчас скажу, он даже на меня не подписан, да, в Инстаграме. Но номер там у меня есть, если я что-то захочу спросить, там я спрошу, он ответит. В принципе, вот так могу описать наши отношения. Но у нас не было никогда каких-то задержек по финансам. Не знаю, может быть, нам везло, или, может быть, мы как-то выстраивали эти отношения долгое время. И у него же это все началось там с декабря, да, 24 года, с 24 на 25. Мы должны были драться на этом турнире. В принципе, вот кому он там должен, да, из списка бойцов, это все дрались в декабре. Мы должны были драться, но там с его сотрудниками не сошлись. Там, в определенном вопросе не подрались. И как раз-таки вот после этого появилась информация, что те, кто подрались там, не получили свои гонорары. И вот, я думаю, может быть, нам повезло. Мы не подрались, но за все вот 6 лет, там, или 5 лет их лигу на рынке у нас не было никогда
такой ситуации. Была ситуация, наоборот, что мы ему должны были. Как Вот. это? Ну, это, в принципе, эта информация есть в сети. Чё ж у аванс давали за бои, за 2 предстоящих боя. И как раз через какое-то время случилась эта ситуация. Вот, аванс нужно возвращать было. Вот. И Азизхан своими боями там, Отработал? да, отработал. И поэтому, ну, у нас какие бы ситуации не были, мы как-то мирно могли это обсудить, решить. Может быть, вопрос где-то в бойцах, у их менеджмента. Да, и может быть и вопрос в работе Толи. Где-то он там неправильно сделал. То есть я не могу никого оправдать, кого-то защитить. Могу рассуждать, в чем причина, а это может быть неверным. Вот. Поэтому я не знаю, у нас было все всегда хорошо. Может быть, потому что Чоршанбе был основным медиа-активом, на котором, собственно, хардкор и стал популярным? Да, я это понимаю. Я вижу, ну, видел отношение Толи, когда был Чоршанбе, когда нет Чоршанбе. Вот. Отношение к себе там, да. То есть оно изменилось? Оно изменилось, это факт. Но это в целом, мне кажется, сущность человека. Когда человек видит популярного, какое у него отношение к нему, когда не популярного. Поэтому я не могу сказать, что это плохо или хорошо. Таков мир, к сожалению. Вот. Но это остается фактом. А почему не Чоршанбе, но, по-моему, он уже не успел, но вот Азизхан не участвует вот в этих реалити-шоу? В хайп-реалити вас приглашали? Да, приглашали. Мы не сходились всегда со спортивной точки зрения, потому что когда ты приходишь на реалити, ты должен в течение месяца провести 4 боя. Вероятность того, что ты травмируешься, очень большая, учитывая, что там происходит, там драки, вот, ты 100% травмируешься. Вот. И это первый момент. Второй момент, там всегда идет гран-при на руках, а мы бойцы ММА. Вот, поэтому вот из-за вот данных водных мы там, ну, не деремся. Ну и в целом, сейчас мы хотим больше по спортивной составляющей пойти. Вот. Мы уже, когда ты 6 лет в индустрии, ты устаешь от этого. Я в целом, вот данное интервью, я несколько лет не был в медиа в целом. Я не был ни на конференции. Вот конференция на ИЗА, это за долгие годы, когда я появился в медиаполе. Отказывался, не хотел. Потому что была Устал. некая пресыщенность в определенное время? Устал от индустрии. И мы в России, в принципе, все, что нужно было в индустрии, мы сделали. Там до какого-то определенного уровня дошли. То есть, я думаю, там уже потолок. И нужно менять свою стратегию. И вот спортивная составляющая, профессиональные бои нам сейчас больше подходит. Нам это куда больше интересно. Ну, это уже работа. То есть раньше, когда мы жили этим, вот индустрией, ты приходил на конференцию, какие-то новые ощущения, а ты уже устаешь от них. Мы больше 100 конференций отсняли. Ну, участвовали, по крайней мере. И ты понимаешь, что все одно и то же. Ты приходишь, сейчас вот он что-то скажет, ты ему что-то ответишь. Это сейчас должна быть драка, это пойдет на рилсы, бой, все. Ну, хочется чего-то нового. Вы знаете, я тоже с одним из бойцов разговаривала, и он сказал мне такую вещь, я об этом думаю, хотела с вами обсудить, что он как раз-таки считает, что индустрия становится жестче, что сейчас уже людям
мало просто ток-шоу, где матерятся, мало того, чтобы... Ну, хочется как будто больше крови. Как будто мы скатываемся вот к тем временам, что скоро уже будут, ну, как гладиаторы, да, с животными, да. Угу. Вот вы согласны с такой точкой зрения? Да, 100%. Ну, потому что зритель же смотрит, и он получает, ну, какое-то моральное удовольствие, да, от того, что происходит там. И когда уже там эта драка 1 на 1 уже в какой раз происходит, она уже становится неинтересной. Он уже хочет, чтобы, наверное, уже 2 на 2 подрались, или 3 на 1, или там кровь была, да, или там ножи сейчас бывают на реалити. И, конечно, да, люди хотят уже что-то новое видеть. Этот уровень жесткости, он должен, по идее, либо подниматься, либо все должно меняться, наоборот. Ну, это же страшно. Ну, мы все в этом виноваты. Мы все способствуем этому. Зрители, то, что они это смотрят, мы как бы это снимаем, грубо говоря. Поэтому, да, мы поэтому хотим от этого вот отойти уже, от этой всей истории. Поэтому вот и не появляемся нигде. Поэтому так себя прилично ведете теперь на пресс-конференциях. Да, мы в целом себя прилично всегда вели. Я же очевидец всех конфликтов, да, какие у нас были, да, взаимодействия в команде. И если кто-то там может сказать, что нет, вот здесь было наоборот, я могу сказать, что нет, было по-другому. Потому что я же в большинстве людей даже видят, что происходит на камерах. А были же ситуации за пределами камеры. Вот, поэтому мы себя всегда культурно вели. Просто кто-то некультурно повел, и мы ответили, и все. А мы в этом не виноваты, я считаю. Вот у вас, ну, наверняка есть там младшие какие-то, ну, дети там. Как вы думаете, вот потом не стыдно будет, что столько было грязи в свое время? Я так скажу, что я по сей день, если себя где-то вижу на конференциях, я не смотрю. Я себе не нравлюсь. Да, возможно, где-то за что-то мне, ну, некомфортно, неудобно и стыдно. Вот. Поэтому... Но оно было. Что с этим сделать? На данный момент это не изменить. Можно только изменить себя, и все. Вот я еще часто, когда готовилась к интервью, смотрела ваши интервью, вы везде с кальяном. Ну, часто где с кальяном. Нет, один раз. Ну, не один раз. Вам не кажется, что это как-то тоже, ну, не спортивно? А я же не спортсмен. Ну, все равно вы же в этой индустрии. Я в индустрии, да, но я никогда никого не призывал, как нужно себя вести. И никогда не говорил, что мы есть пример. Ну, вот. Вы же понимаете, что на вас многие смотрят, и вы уже... Ну, да, вот я думаю, что вообще на меня никто не смотрит, поэтому я в большинстве случаев никому не нравлюсь в индустрии. Почему? Ну, и в индустрии, и в комментариях, если там мой Инстаграм даже зайти, там такие комментарии, там такой хейт, поэтому я думаю, что я точно не пример. Я не боюсь за это. А в целом, я считаю, что это проблема семьи воспитывать, да, своих детей. Запрещать им, разрешать такое смотреть или нет. Дети 100% не должны смотреть наши конференции. Поэтому я не переживаю за это. А ребята не курят? Нет. Азизхан или нет? Нет. Никогда не курили, не пили вообще. Расскажите, как вот между боями проходит вообще ваша жизнь? Чем вы занимаетесь? Какой-то бизнес вот. Есть? Лично я или у нас ребята? И вы, и ребята. Мы вот с Али, он прилетел сюда, он говорит, хорошо, что мы тебя увидели, говорит, а то мы иначе тебя нигде не видели. То есть хоть мы живем в одном городе, но мы там редко пересекаемся. Вот. Каждый живет своей жизнью, ну, в плане, ребят тренируются, я с ними на связи, вот, но я там не прихожу на тренировки, там с ними не сижу, там занимаюсь своими делами. Ну, у вас есть какой-то план на каждого из них, когда кто дерется,
какая из точки А вы в какую точку Б идете. Вот, например, для Азизхана. Какая сейчас ваша идеальная карьера? Сейчас на данный момент этот план есть. В ближайший с 24 года декабря этот план разрушился полностью. Потому что так сложилось, что в России сейчас нет боев. В России сейчас нет лиг по ММА. Был хардкор ММА. Есть Fight Nights, есть... Сейчас объясню. Давайте. Был хардкор ММА. Да, у Толи есть проблемы определенные, из которых он не может проводить турниры. Было наше дело. Последний турнир вот в нашей индустрии проводило наше дело в январе в Казани. И вот весь 25-й год еще не было никакого турниров. И вот только недавно Fight Nights провел в Махачкале и в целом анонсировал еще 4 турнира. Есть Исей. Вот. Есть еще ММА-серия и Урал Файтинг. RCC. Вот. Везде есть свои подводные камни, в которых мы там не можем участвовать. Это не конфликты, да, там образно в RCC сейчас идет гран-при на 66. И Азизхан там драться не может. Али есть бои на 70, но весь ростер их намного опытнее его. Ну, даже по количеству боев. То есть это очевидно. Нельзя сейчас, матчмейкер не может поставить Али, у которого 5-1, там какого-нибудь бойца, у которого 20 боев. То есть нельзя. Отпадает. Еще лиги, там либо где-то гонорар нас не устраивает, он очень маленький. Прям мизерный. Да. И в целом вот в России сейчас негде драться. И частоты турниров. То есть редко проводят. Вот сейчас единственный ближайший это вот в целом ASA и вот Fight Nights анонсировал в общей сложности 5 турниров. В ASA пока, я думаю, для Али рано. Ну да. Вот. Fight Nights нет. Не тот гонорар. Азизхан. Все. Азизхан вот Найза. И Али тоже Найза. Али тоже хочет выступить у нас. Ну, по крайней мере, мы этот план с матчмейкером поставили. Вот. И мы вот сошлись на том, что давай мы проведем один бой, вы посмотрите на нас, мы на вас. И вот мы посмотрели, мы за то, чтобы сотрудничать. Расскажите про Али. Мы почему-то о нем мало разговаривали сегодня. Потому что мы видели Азизхана, видели Али только в числе секундантов. Я думаю, что дай бог мы сейчас подождем октябрь, Али подерется, и мы его отдельно обсудим. Ну а что о нем рассказать? То есть никаких взаимодействий с лиг не было. Что рассказывать? Где он дрался? Он дрался на хардкоре. Вот он дрался на хардкоре, и все, больше нигде. Ну, еще были там пару профессиональных боев, но я думаю, вы эти лиги не знаете. А вообще по характеру, вот мне интересно, они, вот в чем похожи, в чем разные? Вы сказали, они все Чоршанбиевы, я поняла, что они такие все в себе держат. Азизхан из них самый адекватный. Я думаю, Али это не понравится. Не, он знает это сам. В чем его неадекватность? Нет, я не говорю, что он неадекватный. Окей. Я говорю, что Азизхан самый адекватный. Есть же степень. Да. Вот. Они все злые. Злые? Они быстро злятся, да. Они вспыльчивые даже. Все поняла. Вот. Так правильно будет описать. Горячая кровь. Да. Вот. Азизхан такой более спокойный. Он, если на конференции, вот обсудим конференцию, которая у нас прошла с вами, как бы я, это вот сделал, или мой совет вам, может, он вам не нужен вообще? Нет, давайте, мне интересно. У нас конференция, вы задаете вопрос Азизхану. Смотрел ты бои море, и следом сразу пытаетесь столкнуть лбами с Жуманом. Типа, хотели бы вы реванш? Я думаю, что это было рано. Этот вопрос. И я еще в моменте улыбнулся, вот, и вы меня спрашиваете о вашем мнении. А я это посчитал как провокацией, честно.
И я вам ответил, я согласен с Азизханом. И Мгм. вы такие, классный ответ. Я такой, ну и хорошо. И я считаю, что нужно, вот мы сейчас еще возвращаемся к степени Азизхана, нужно бойцов расположить к себе. То есть вот вы по конференции, вы можете заметить, что дальше, когда глава лига присоединился к диалогу, когда начал говорить, когда Азизхан начал себя более-менее спокойно ощущать, он начал больше говорить. И вот эта обстановка нужна. В целом для бойцов. Они же все вот такие вот, да, типа ждут, там кто-то что-то скажет, а их нужно вот так вот посадить. Почему конференции хардкора как-то были где-то хороши? Тем, что это много времени там сидят, они как-то расслабляются, они могут о чем-то еще поговорить, пошутить, т.п. И вот если вам, как лиги, да, раскрыть Азизхана, то вы вообще увидите другого человека. Он очень смешной человек. Вот с ним просто надо чуть пообщаться. И Али тоже, их надо, чтобы они вот эту обстановку ощущали по-другому. И вы поймете, что другие люди. Нет, классный совет. Я на самом деле согласна. И потом уже, анализируя, я увидела другого Азизхана. И, вне там даже пресс-конференции, когда мы общались, действительно парень очень доброжелательный. Я думаю, у нас будет еще возможность и пообщаться, и увидеть его на пресс-конференции. Я надеюсь, что все будет хорошо с его глазом, потому что на самом деле это очень досадная такая вещь. Обидно, что так получилось. Но все эксперты, с которыми я разговаривала, наши ребята, они прям вот отметили этот бой. И все это был сказали, самый зрелищный бой этого турнира. Очень был. Не только турнир, в целом вот у нас есть премия ежегодная и Найза Awards. И многие говорят, что же этот бой может быть номинирован, на бой года. У Азизхана в целом бой года. Он за 24-й год дрался в хардкоре. Один раз он в 24-м году дрался, и он забрал бой года. И вот один раз пока в 25-м, и, надеюсь, заберет бой года. Поэтому... Дарлин. Будь чемпионом в бизнесе. Доверь рутину Дарлин. Вот, кстати, тоже интересно ваше мнение, как менеджера. Как правильно вести бойца? Чтобы попасть в UFC, нужен хороший чистый рекорд. Не чистый, окей, но хороший рекорд. Тогда на тебя обратят внимание матчмейкеры. Но когда менеджеры ведут бойца и ставят такую слабую оппозицию, вы не понимаете, насколько он готов. То есть нет у него достойной конкуренции. Но зато хороший рекорд. Я ничего здесь не смогу сказать в плане спортивной составляющей. Я не ставлю бойцов. То есть я не... А вы принимаете решение, согласиться или не согласиться? Только бойцы? Нет, я не принимаю с спортивной точки зрения. То есть подходит ли этот соперник для Азизхана или нет. Я не профессионал. Я там могу отсматривать бойца, подходит. Это тренер принимает делает, решение. Да. И всегда так было. И так должно быть, по идее. Вот. Поэтому я не могу здесь подсказать. Но я согласен с тем, что вы говорите, что есть такое в индустрии, когда берут бойца, набивают ему рекорд, а потом, когда он сталкивается с профессионалами, то все плохо. Тогда интересно ваше мнение, вот с точки зрения медийных образов бойцов UFC. Можете назвать каких-то своих любимых, кого вы считаете круто? Шара Буллет мне нравится. Почему? В целом у него образ, у него харизма своя, у него есть своя изюминка. Вот где-то это, человеку это не пожелаешь, да, проблемы с глазом, но, видите, Всевышнего одарил тем, что он может драться. И в целом, вот он прекрасно выглядит. Как образ. Да, как образ. Еще кто? Кто мне еще нравится? Мне нравится Майкл Пейдж. Вот. Именно со спортивной точки зрения. Он тоже показывает зрелищные бои.
Да и все в целом. А есть бойцы, ну вот, например, я приведу пример свой, Магомед Анкалаев. Мгм. Ну вот говорят, что это скучный боец, а мне почему-то ну так обидно, что реально боец же сильный, ну просто вот чуть-чуть бы Ну, где-то сильно и докрутить. скучно — это разные вещи. Ну вот это же все компоненты одного Да, образа. да. Вот. И где-то Вот хочется ему не что-то, хватает. да, Почему, и в принципе, мне кажется, мое субъективное мнение, ему не давали бой да. за титул как раз-таки вот из-за этого. Или, например, Тедди Пимблет. Но там, кажется, как будто бы другое. То есть чувак очень круто работает Мгм. в медийку, но по спортивной составляющей, ну, как будто бы он не дотягивает до того места, на которое его сейчас Ну вот, вознесли. видите, это вот все в совокупности должно быть. Нужно баланс поймать. Тогда все будет хорошо. Ну и вот заканчивая, хочется, чтобы вы все-таки какой-то, я не знаю, там, совет, как-то это сформулировать, чтобы вы сказали ребятам, ну, как вот стать ярким, как построить свою медийку. Вы в начале интервью сказали, будьте сами собой. Да. Но смотрите, бывает же еще часто ребята стоят перед таким выбором. Они тренируются и работают. И вот это, ну, это же на самом деле очень сложно. Не пойдет, я думаю. Как стать ярким бойцом, при этом не голодать, да, не есть там один доширак и не предать свою мечту? Ну, знаете, если бы вот эта инструкция была, то я бы о ней знал, то у меня было бы уже очень много ярких бойцов. То есть, как я до этого говорил, это невозможно искусственно воссоздать. Есть боец, ну, он просто должен делать свою работу. Все. То есть вот Если у был него Чо Шанбэ, есть- он такой самородок. Вы просто ему помогали, получается Да, так? 100%. 100%. Он вот Всевышним одарен, все. И я просто оказался вовремя в нужном месте. А вот если вы придете, например, в бойцовскую школу какую-то, где будут пацаны лет Я там, был. 12-15, Ну, вы можете 12-15 увидеть? Нет, таких нет, но я был на сборах, я видел очень много бойцов. И видел именно ребят, у которых там 10-0, 12-0. Я был удивлен тому, как о них не знают люди. Вот. И да, скорее всего, везде проблема именно в том, что нет человека, кто может как-то распространить информацию о тебе, рассказать. То есть боец, он не должен идти и бегать за своей популярностью. Мгм. Ну, то есть выстраивать свой менеджмент. В принципе, это должен быть человек какой-то рядом, там, он может быть друг близкий или просто идти и каким-то менеджером. То есть мне очень много ребят пишут, прям в директе постоянно, что вот возьми там меня. А почему вы не берете? Не хочу. Почему? То есть это вложения какие-то моральные или что? Да, Ответственность? да, не хочу ее брать на себя. Потому что в большинстве случаев бойцы в нашей индустрии, да, как это было, все через время сожалеют о том, что они подписали долгосрочный контракт. Я в целом никогда, у меня бойцы никогда не были подписаны на долгосрок. Они подписывают контракт на определенные там годы. Их гонорар заведомо уже прописан. Мгм. И боец дерется, и он со временем понимает. А лига всегда защищает свои интересы. Ей нужно, чтобы чем меньше заплатить бойцу, тем лучше. Для лиги вообще история бойца, как я считаю, я вообще всегда выступал за интересы бойцов, за то, что их нужно учитывать, помимо того, что это просто пушечное мясо для тебя. Ну, в целом, не для вас именно, а для лиги, я говорю. Ну, это факт. Как бы никто этого не отрицал, так и есть. Мы возьмем историю, очень много бойцов там, и у вашей лиги, наверное, были, и в других лигах. Он там дерется, все, его восхваляют, его он там
туда-сюда, когда что-то у него случилось, он пропал, все, он уже не нужен, и придет новое поколение, молодые ребята. И я поэтому не хотел никого подписывать, потому что боец, он дерется, и через время он понимает, что он стоит дороже. Но лига в силу своего вот профессионализма ведения переговоров приводит его к тому, что он подписывает этот контракт. И он еще видит за камерами вот эту вот прекрасную жизнь, хайп, деньги. Еще очень много бойцов твердят о том, что у них миллионные гонорары, хотя это на самом деле не так. Я знаю, у кого что сколько стоит. И имена называть не буду. Был парень, который говорил, что несколько миллионов, хотя я знал, что он за пояс 250 плюс 250 дрался. И другой это видит и хочется такую же жизнь. И он просто слепо верит, и он приходит в лигу как-то, любым способом, готов подписать этот контракт, и он даже его не читает. Он его подписывает, и со временем начинает понимать, как это все работает, и осознавать, да, что он сделал. И он понимает, что, к сожалению, он сделал не тот выбор, а все, он уже остался. У меня были случаи, когда бойцы обращались и просили их контракт разорвать с хардкором. Вот. И я никого вот именно не беру, не подписываю, потому что я не хочу быть как-то вот в этой истории взаимодействовать. То есть я могу, ко мне обращались, если обращаются, я говорю так, я вот здесь делаю вам, то есть образно вас познакомлю, помогу, а дальше вы сами. Просто вести нет. Я веду только своих там друзей, которым нужна вот именно помощь. И все. И у нас с ними там, у меня нет процента. То есть я с них не зарабатываю. Это просто дружеские отношения? Ну, да, это вот наши близкие, то есть дружеские отношения. Да, я не скрываю то, что там образно мне надо, там, мне дали, ребята поделились, да, со мной, но просто вот обговорено, что там, или что-то подписано, типа вот я с себя столько процентов имею, нет. Поэтому я не хочу. Я вообще там несколько лет назад и в целом после задержания Чоршанбе вообще не хотел быть в индустрии. То есть и долгое время пытался не быть там, поэтому я не появлялся нигде, ничего не говорил. Я как-то абстрагировался от этого. Вот. Пытался уходить в разные индустрии. Но я понимаю, что нет, все-таки здесь у меня получается. Вот. Поэтому мне вот моих типа ребят достаточно. Ну, получается, это для вас не бизнес, это просто вот ваши какие-то дружеские изначально отношения. Ну да, то есть я не... Есть ребята, менеджеры, кто открывает агентство, кто ведут спортсменов, кто с этого зарабатывает. Но нет, я этим не занимаюсь, да. Для меня менеджмент спортивный не бизнес, 100%. Да и зарабатывать там бойцы не от хорошей жизни дерутся, да, то есть там они не все миллиардеры, миллионеры, и вот им просто нужно там устроить бои. То есть они живут, а им нужно тренироваться, еще и как-то кормить свою семью, где-то работать. И это все тяжело. И тут я еще появляюсь такой, типа, давай мне часть своего гонорара. Хотя он и так там, небольшой. Это же индустрия, это же всегда приукрашивает это. На самом деле гонорары очень маленькие у всех. И это большая проблема. Нужно, я считаю, что больше платить бойцам. Ну, чтобы больше платить бойцам, вот видите, это как Да, будто бы но замкнутый они тоже круг. должны этому соответствовать. Они я должны понимаю. соответствовать, они должны быть интересными, чтобы люди покупали билеты, чтобы Конечно. были просмотры, тогда придут спонсоры. Это взаимная работа, 100%. Но в большинстве случаев все-таки ребята мало платят. Даже если это не главные лица, там не хедлайнеры, вечер. Вот. Ну и все на этом. А еще говорят, что, есть такое мнение, уже от менеджеров, для которых это профессия, они говорят, что, в принципе, бойцы, очень многие неблагодарные люди.
То есть если вот не подписывать какие-то документы, изначально договора, Вот поэтому это бизнес для, для таких как сказать правильно, амбициозных людей, и которые сосредоточены только на себе. Поэтому я нигде, ни с кем не работаю. Пару раз было, 1-2 раза. Не скажу, что разочаровался, но тогда понял, что не мое и все. Что не хочу. Поэтому я не знаю, я не сталкивался с этим, вот, с неблагодарностью такой, с каким-то расстройством взаимодействия. Я работаю только с своими близкими. И все, что мы Как там будто бы проходим. для души работаете. Изначально так и было. То есть представьте, мне 18 лет. Мы начинаем, то есть у меня беззаботная жизнь. Я молодой там. И на энтузиазме мы начинаем делать. И что мы только там в индустрии не делали, как мы только не хайповали. И все. Так вот все было, и потом в один момент все вот так вот во мне это погасло. И сейчас у меня нет того вот света внутри, чтобы что-то делать. Вот сейчас, если мы вот с вами начнем взаимодействие, мы там поработаем. Вот эта история мне интересна. Почему в целом я здесь сижу? Вот, по этой причине. И дальше уходить куда-то, в другие лиги, в другие страны. Это интересно. Вот. А у Азизхана или у Али есть вот амбиции там в UFC подраться? Ну, как у всех бойцов. Это у всех есть. Ну, у у кого-то любого же бойца. реалистично, а у кого-то просто на уровне мечты. Ну, то есть кто-то к этому идет, а кто-то просто мечтает. Ну, или не прикладывает достаточных усилий, понимая свой потолок. Не, у ребят это есть. Да, есть точно. Али сколько лет сейчас? Сейчас вам скажу, 32. Но он уже взрослый. Угу. Но все равно хочет. Не так, как Азизхан. А Азизхану сколько? Азизхану 28, получается. Нет, 27. У Азизхана больше шансов, как мне кажется. Только в силу возраста и... Да. То, Если что... вот просто взять по цифрам, то, конечно, да. У Азизхана больше шансов. А так, я не знаю. Я будущее не вижу. Я не могу сейчас сказать, что они будут или нет. Я не знаю, что будет завтра. Поэтому все возможно. Может, да, может, нет. Вот когда Чоршанбе был на взлете, у вас были какие-то переговоры с кем-то из других лиг западных? Ну, не обязательно UFC, может, там с Беллатором, с ПФЛ, с кем-то? Нет, на тот момент не было. У вас был какой-то прям контракт только с хардкором, и вы Не, никуда у нас не было даже не было? контракта с хардкором. Я же говорю, у нас никогда не было ни у кого долгосрочного контракта. Вот если мы с вами что-то подпишем, это будет первый контракт наш. Но вы никогда не смотрели вот с Чоршанбе в сторону Запада? Мы смотрели, но тогда было понятно, что это невозможно на данный момент. То есть у него Чоршанбе же редко, по идее, дрался. И на тот прям момент это невозможно было бы. Да, через годы, если бы он просто дрался, конечно, можно было бы это обсуждать. И, в принципе, для этого, все есть, да, все данные. Мы же в индустрии все с друг другом знакомы, и контакт оттуда вот тоже есть. Вот, но нужно же какую-то почву иметь. То есть ты не можешь просто прийти туда и сказать, я хочу в UFC. Скажут, мало что ты хочешь. Нужно как-то и доказать это боями, рекордом, медиа. Но медиа, вот по-моему, вот он доказал я все. пришел, сказал, вот, ребят, на основании вот это, я считаю, что он должен там драться. Я тогда смогу спокойно говорить. А если я не могу спокойно говорить, я не буду разговаривать. Теперь насчет Азизхана будете говорить? Не знаю. Надо подраться, надо еще драться. И
посмотрим, что дальше будет. Постараемся. Там дальше уже как жизнь покажет. Мне все-таки хотелось, знаете, чтобы вы ответили на этот вопрос. Есть ли у вас эта чуйка? Ну, она выработалась? Окей, у вас ее не было Да, изначально. вот. У меня есть чуйка в том плане, станет ли человек популярным Да. или нет. Вот в этом формате у меня есть. А будет ли он чемпионом? Нет. Вот этого у меня нет. Так я смотрю вот на людей, и я могу сказать, вот ты будешь популярным, а ты нет. А можете объяснить, как вы это понимаете? Я не знаю, не могу. То есть это как-то интуитивно, Я да, вообще больше? все интуитивно делаю. Я вообще сам дилетант, я так скажу. Что вот что мне сердце скажет, внутри голос, то я сделаю и все. И потом буду учиться там на ошибках. А вот такие кейсы были, что вы видели человека и говорили, что он будет популярным, и на самом деле так было? Или Да, конечно. Ну, то есть не это... не только в боях, Мгм, даже в музыке, там, типа, в блогинге. мгм. Ну, друзьям я это постоянно говорю, там, у меня есть определенный круг. Я говорю, вот он станет популярным. Через время он залетает, я говорю, я же вам говорил. Это чистая интуиция. Да, чисто интуиция. Я не знаю, как это описать, как это научиться, как это развивать. Оно просто есть внутри тебя. И в целом у каждого человека есть что-то внутри, что он не может описать. Просто он делает это и все. Вот хочется как-то... Ну, вы, конечно, не знаете наших бойцов, но окей, из тех, кого вы видели в Найзе, вы можете кому-то Вообще сказать, вот никого он не может знаю. популярным, может Вообще стать никого не популярным. знаю. Ну, честно. окей, давайте про море поговорим. Есть у него такой потенциал у соперника Азизхана? М, Или вам нужно больше пообщаться, чтобы понять? Я думаю, нет. Нет? Я не то, чтобы я ему этого желаю. Я ему желаю всего хорошего, чтобы он был популярным, все было у него нормально. Вот. Но я думаю, что нет, он не станет популярным. Да, на определенном уровне, конечно, у него есть харизма, есть потенциал, у него есть чувство стиля. Вот. Но что прям вот на мировой арене нет. На уровне Казахстана, да, он будет хорошим спортсменом, популярным. А И вы СНГ, Шавката же знаете? да. Вот Ну, в чем... лично нет. Ну, понятно, А, да, но образ видел. его. Вот вы считаете, он может... Ну, он уже популярный, да, Но мы куда признаем, ему он щас? звезда. Да. Ну вот смотрите, он популярный, но он при этом такой молчаливый. Мгм. Он... Вот вы как человек, Так он который вот этим это и берет. считывает, вы Он за считаете, этим что это берет. его фишка? Да. Зачем? То есть люди, которые говорят, Шавкат, тебе надо больше говорить, давать интервью. Я думаю, ему не надо говорить. У него так все хорошо. Он так в хорошей позиции уже. Ему нужно просто драться, выигрывать, и все. Это же бойцы, они же популярный боец не становится только из-за конфликта, из-за там драки. Есть же бойцы, которые очень скромные, забит. Мгм, То есть это человек вообще, он берет своей скромностью. мгм. И нужно просто понять, что вот, не знаю, понять себя или вот свою какую-то изюминку, и вот с ней же идти и все. Классно. Нет, правда, я Спасибо. согласна, потому что нужно раскопать свою уникальность, Да, понять себя Понять надо. и не стесняться. 100%. Но опять же, кому-то это на пользу будет, это стеснение. Кто-то может этим зацепить. Каждый же боец, вот мы сейчас, если возьмем, он берет своей какой-то частью, там, один дерзкий, другой стеснительный. Кто-то хорошо говорит, кто-то молчит. У каждого есть свое. Нет же под шаблону, прям что все такие. Поэтому тут, то есть и так все уже показано, рассказано. Тут, ну, велосипед не придумаешь. Просто нужно быть самим собой и делать свою работу. И все. Спасибо. Мне кажется, нашим спасибо. молодым ребятам будет полезно посмотреть
Да, и молодым сделать свои выводы. в первую очередь. Вообще не нужно смотреть за нами даже, да, и вообще за бойцами, и брать это в какой-то себе пример, что я там должен быть точно таким же, там, дерзким, что-то так же должен говорить или там так же должен одеваться. Нет, просто нужно вот тут ты такой, и все. Ты вот идешь со своим я. Не нужно быть похожим на кого-то. И даже, мне кажется, это как-то обидно. Стать вторым Шавкатом или там вторым Чоршанбе. Нет. Ну, условно, Да. по уровню популярности мы где-то понимаем, что это о Каждый чем человек, речь. он же уникален. Вот, поэтому нужно просто понять свою уникальность и идти с ней.